На конкурс дети читают стихи. Чистякова Марина, 9 лет, город Иваново. Михаил Исаковский, «Вишня». В ясный полдень на исходе лета шел старик дорогой полевой. Вырыл вишню молодую где-то и довольный нес ее домой. Он глядел веселыми глазами на поля, на дальнюю межу и подумал: дай-ка я на память у дороги вишню посажу. Пусть растет большая-пребольшая, пусть идет и вширь, и в высоту, и дорогу нашу украшая, каждый год купается в цвету. Путники в тени ее прилягут, отдохнут в прохладе, в тишине, и от ветвей сочных спелых ягод, может, статься, вспомнят обо мне. Они вспомнят, экая досада, я об этом вовсе не тужу. Не хотят — не вспоминай, не надо. Все равно я вишню посажу.